Всем собственно, С вами я, Мила, в этом видео. Я бы хотела рассказать о моей книге со стра... с моими ужастиками. Сейчас я вам ее все покажу и расскажу. Надеюсь, что вам понравится это видео. Если так, то ставьте мне пальчики вверх. Также подписывайтесь на мой канал и, конечно, пишите, пишите мне комментарии внизу. Вот. Но об этом мы еще поговорим. А сейчас о моей книге. Ба -ба -бам -ба -бам. Вот такая вот она. Это, как вы видите, сборник. А, то есть она написала «Стайн», «Р.Л. Стайн». Вот а сейчас мы с мамой дошли вот до сюда. Сейчас мы читаем самый первый рассказ. Вот сейчас я вам покажу, то есть все оглавление, все содержание самой книги. Это сейчас. Есть всего лишь раз, два, три, четыре, пять, пять всего лишь, таки, всего лишь рассказов. Мы пока читаем только предательство. Дальше будет рассказ тайны, дальше будет рассказ пожар лучшая подруга и новенький. Э, да, то есть вот так вот. И, конечно, мне кажется, мне очень нравится эта книга. Мы ее купили в читай-городе за сколько-то там 484 рубля. Вот, для книги, для вот такой хорошей, это не то, чтобы недорого, ну, может быть, дороговато, но как-то не очень. Вот, а также бы хотела еще раз сказать про одну книжечку, потому что, правда, я не знаю, о чем говорить. И вот такая эта книга, она называется «Школа хороших манер для маленьких принцесс». Почему я читаю ее? Не слишком ли она детская и маленькая, спросите вы? Нет, я вам отвечу. Во-первых, ее интересно читать. Это правда. А во-вторых, мне ее покупали, когда мне было лет 6, может 7. Сейчас мне 9. Вот. И. Эм, ну и. Просто там интересные картинки, там интересно почитать. Там есть какие-то вещи. Просто сел и вот просто Ну нечего делать. Взял да и почитал, что. Мне кажется, что. Абсолютно нормально читать книгу. И вообще, не кажется, что она подходит любому человеку любому, любого возраста. Вот. А также... То а, есть, вот, описание. Смотрите. В одной сказочной стране жили-были маленькие принцессы. Зизи, Лоло и Мими. Они были милые, но забавные, но очень непослушные. Пришлось королю и королеве отправить девочек в школу хороших манер. О том, как маленькие озорницы стали настоящими принцессами, рассказываются в этой веселой и доброй книге. Да-да-да. Кстати, у той книги, знаете, какое описание? Сейчас вам скажу. У меня тут чуть детективов из библиотеки Кума. Так что вот, мы мечтаем. Когда уже скрывается в домах с привидениями, откутывает древние тайные родовые проклятия, это страшно, но приятно и интересно. Как будто сидишь э, в непогоду в теплом доме, когда ужас заводится в твоем необычном мире, в средней школе, маленького тихого городка или в спортивном клубе на соседней улице. Вот тогда становится по-настоящему стра... э, жутко. Мир скакивает с привычной орбиты, людей может оказ... любой из людей может оказаться предателем. И надеяться можно только на себя. А если у тебя силы бороться? Да, вот такие вот эти книжечки замечательные, мне они, правда, очень-очень нравятся. Вот, и, конечно, что касается тех жанров, которые мне нравятся, это всякие такие детские книги, если они интересные. Вот, это любая... И вообще, это может быть книга любого жанра, если она реально мне будет интересна. Это обязательно книги жутики, триллеры, ужастики, страшилочки, и обязательно детективы. Ну вот это было все. Кому понравилось это видео, ставьте пальчики вверх. Кому, кому не понравилось, ставьте пальчики вниз. Но лучше, конечно, вверх. Также пишите комментарии внизу, подписывайтесь на мой канал. Пока-пока!